Привет! Сегодня история про Гаю. У нее стала проявляться какая-то поломка, которую я никак не могу вычислить, что это конкретно. Симптомы такие. Едешь на трассе, допустим, или по городу, неважно, едешь равномерно. Где-то, примерно между 60 и 70 километрами в час. Иногда бывает, как будто бы сбой зажигания или там что-то, не знаю, в общем, начинает троить, падает мощность, прям буквально на немножко или так, иногда дергается просто, и потом снова едет, как обычно, как ни в чем не бывало. На холостых ровненько работает, никаких проблем нет. Но в последнее время и так продолжается вот какое-то время, не знаю, допустим, месяц. Я еще в последнем рейсе заметил это, ездили в деревню. Я подумал, что приходит капец высоковольтным проводам, потому что им уже более 5 лет. Я как купил эту машину, поменял их и езжу. Но в рейсе в деревне ехали, она так дрыгалась прям довольно часто. Я в Карасуке купил новые высоковольтные провода. Кстати, сейчас покажу, какие. Их поставил, прокатился. Машина едет нормально. Обрадовался, думал, все хорошо. Но не тут-то было. Вот такие провода я купил. Дека фирма. Попозже еще артикул покажу поподробнее. Не тут-то было, потому что на обратном пути она у меня снова задрыгалась. Не так сильно, не так интенсивно, как раньше было. Как я туда ехал, допустим. Но тем не менее стало проявляться то же самое. И потом уже в городе я езжу. Она у меня начала глохнуть иногда. Ни с того ни с сего, в любой момент например, я заезжал на парковку, она у меня заглохла там на повороте. Или ехал прям по Большевичке, так нормально. Ехал километров 80-90. Она бах, внезапно заглохла. То есть она не дрыгалась, а просто дык и заглохла. Я на ходу пихнул нейтралку, тут же ключиком бумс, завел я с полпинка дэшку и поехал дальше. И так она делала несколько раз у меня. Поэтому я принял решение. Естественно, я там спрашиваю, читаю форумы, там что-то еще. Сам думаю, размышляю. Мыслей здравых пока нет. Все провода, какие есть под капотом, я пошевелил прям так интенсивно, подергал. Все в порядке. И говорю, проявляется так хаотично. Поэтому я принял решение поменять бензонасос, потому что у меня предстоит опять поездка. И бензонасос я все-таки решил сделать это в гараже, а не на трассе, например, где-нибудь, потому что страшновато немножко. Какой бензонасос я купил и что будем делать, сейчас покажу. Вот чего я купил, сеточку. У меня когда-то была в запасе, но я ее поставил в дуэт. И вот такой бензонасос, тоже Деко или Дека, не знаю как. ДК-001 артикул. Вроде как должен подойти. Не уверен, но Экзист сказал, что должен подойти. Купил он за 900 рублей на Озоне. Будете смеяться, но на Озоне некоторые запчасти дешевле и быстрее идут, чем Экзистом. Экзист хотел за него 1200. Про всякие там Денса и Bosch вообще молчу. Я бы в добрые времена, конечно, купил бы Денса и не заморачивался. Даже переплатил бы немножко. Но сейчас денсовский насос стоит 14 тысяч рублей, ребята. И бошевский также. Это, конечно же, неправильная, нереальная цена. Поэтому буду вот на таком пробовать ездить. Страшно, не хочу этим заниматься, но этим лучше заниматься все-таки в гараже. У меня под задним сиденьем это все дело находится. Там ковер, в нем уже вырезана дырка еще до меня. Поэтому сейчас я скину заднее сиденье. Не помню уже, честно, где эта дырка. Найду ее и дальше полезем. Дальше все стандартно и по порядку. Буду вам показывать что-то. Достал. Кое-как. Давайте с салона начнем.
Здесь вот такой кавардак. Седуху пришлось сюда откинуть. Ну, здесь пока вот так заткнул, чтобы туда ничего особо не налетело. Ну и чтобы сильно не испарялось. Так, лампу пока выключаем. Фу, воняет, капец. Ну, давайте рассмотрим внимательно. Вот он, насос. Ничего такого особенного не видно. И не видно, какой он фирмы. Вот тут вот была проблемища. Вот эту кое-как раскрутил. И гайка подушатанная немножко. Вот сейчас придется здесь вот напильничком как-то выправить грани, чтобы ключ рожковый хорошо садился. Пришлось, знаете, не рожковым, а спецключом только получилось вот таким. Вот на 14. Ну хрен-то с ним. Вот. И насос тоже. Ну сейчас я его прямо снимать буду, отстегивать, смотреть. Пофиг, вариантов нет, подходит, не подходит, все равно надо делать. Сейчас я насос сниму, вот эту немножко шоркну, грязь с нее. Вот эту вот напильником шоркнем. Тут все аккуратно нужно. Все аккуратно и осторожно. Ну и сеточка вот. Ну я не скажу, что прям капец, тут все в мусоре забито. Потому что я менял. Нет, погодите, я не менял его. Точно. Я сюда просто лазил, я же вот топливозаборник от Вибасты врезал. Но насос и сеточку я не менял. Ну вот сейчас и поменяем заодно. Работаем. Ну да, встал насос как надо. Подходит, делаем вывод. Блин, ребятки, ну знаете, как жалко. Стоял у меня Дэнс. Офигеть, конечно. Ну ладно, надеюсь, это походит долго. Все почистил, грани здесь напильником подправил. Закидываем, собираем. Все, тут подсобрал. Смотрите, как изнахрачен у меня этот палас, ковер. Видать, не могли найти, потому что и тут вот тоже, видите, жесть, прям вообще все порезали к хуям. Короче, надо, знаете, что сделать? Липучки купить. Вот эти, вот как здесь, видите, вот такие. Блин, ну ополазь, мне кажется, у меня дома есть. И вот так, ну, бандажики сделать хотя бы. И вот тут, и вот тут. И тогда будет клево. Так, это от автономки, кто не в курсе. Все, сейчас сиденье скидываю. Оно ужасно тяжелое, вообще нереально просто, падла. Сиденье скидываю, прикручиваю, будем пробовать заводить. Глупо, я знаю, надо бы попробовать сейчас завести, но я почему-то уверен в результате. Поэтому сейчас сиденье сразу на место, заводим, ну пробуем заводиться и потом будем убираться. Блин, насос Денса, елки-палки, это уже история, это уже все. Сеточка чистая, была теория, что типа сетка забитая, но нам тогда просто постоянно тянуть перестала, а так-то она перла как бешеная. Не знаю я. И по поводу насоса, честно говоря, тоже я что-то... Сомнения меня берут. Ну, делать что-то надо, я не знаю, правда. Будем... Я его пока сейчас не выкину, сейчас в полиэтиленку упакую, пусть лежит. Потому что это Денса. И в рейс. Если рейс покажет, что все норм, ну, тогда норм. А если нет, тогда я, по крайней мере, буду знать, что у меня или высоковольтные провода новые, и... насос тоже новый. Буду дальше думать, что делать-то. Пойдем попробуем, запустимся. Все прибрал, все собрал. Осталось инструмент убрать. И все. Давайте попробуем вместе с вами. Кстати, для истории замену. Смотрите, как знаково. 425 тысяч ровно пробег. На этом пробеге поменяли бензонасос. Погнали, с Богом. Ух. Ласточка, как часы, работает. А насос слышно, прикиньте, как он жужжит. Свистит собака. Это снизу. Точно. Офигеть, звук, может услышите, такой пищащий. Прям слышно его. Да.
рейсе мы перегоняем дуэтика, вон он. Перед нами едет. Ух, дорога плохая. Так, докладываю. Кругорейс завершен. Пробег, кстати, 426 тысяч 20 километров. Вот как я езжу в деревню обратно, 1000 километров, хоп, сразу же. Не вижу, что снимаю. 1000 километров как с куста. Ну, а что касается бензонасоса и всего остального. О, кстати, смотрите, обороты плавают. Это когда кондиционер включается. Что-то она не может поднять обороты. Скорее всего, надо чистить клапан холостого хода. Да, это будет следующая работка. Что касается бензонасоса, я его поменял зря, ребята. Потому что не в этом дело. Я ехал туда. Прошли 200 километров. Населенный пункт называется Кочки. Возле него остановились, покушали. Ну, пока ехал, машина дрыгалась. Иногда чуть-чуть. Остановились, покушали, поехали дальше. Ну, точнее, только тронулись, и машина заглохла. И не заводилась больше, не завелась. Ну, в общем, полез под капот, нашел причину. Причина была банальная. Фишка на датчик положения коленвала. Она со сломанным фиксатором, ну, защелкой со сломанной, и, соответственно, она отошла. Ну, вот и в этом все проблемы и были. Как я, в общем-то, и предполагал, бензонасос тут ни при чем. Не так он себя ведет, когда хочет помереть, а плохой контакт. Фишку эту я воткнул на место. Ну, как подоткнул, она там без фиксатора, поэтому она вот так вот ведет себя нехорошо. То поднимется, то отойдет, то опять вроде как прилипнет. Но вот так она и вела себя из-за этого тачка. Фишку новую заказал на Озоне, 300 рублей. Приедет, что, правда, аж 12 июня, ну да хрен да с ней. Приедет, поменяю, буду ездить. Ну вот и обратно, в общем, я фишку подоткнул в Кочках, и все, перестали дергания эти появляться. Я туда доехал отлично, обратно сегодня доехал с телегой тоже отлично. Никаких дрыганий, все теперь нет. Единственное, вот когда стоишь на холостых, плавают обороты, она не может поднять обороты, когда появляется нагрузка. Это, скорее всего, клапан холостого хода. Ну, я давно уже хотел туда залезть. Я даже прокладку купил уже новую. Полезу, посмотрю, почищу. Скорее всего, подклинивает, подкусывает. Об этом будет другая серия. Ну, а все. На этот раз, ребята, всем пока. Наконец-то я нашел причину всех своих бед. Дрыганий, дерганий и отключений двигателя. Ну, бензонасос, ладно, будет новый, а тот Денса будет в запасе. Все, пока, удачи, хорошего настроения, ребятки, увидимся. Смотрите нас.